Ну що вдоволь наголосилися під час матчу з Оріш з Чорноморцем? Така валідольна гра, але головне є результат та є бали у турнірну таблицю. Вітаю вас! в ефірі Зоряний футбол. Тиждень пройшов. Ми знову у студії. Сьогодні поговоримо про матч з чорноморцем, нелегкий графік команди Юрія Вернедуба та майбутню кубкову гру з Донецьким металургом. Якраз у ці хвилини, коли в ефір виходить наша програма, зоря розпочинає таку важливу кубкову гру з Донецьким металургом. Тримаємо кулаки за команду. А ми сьогодні перед самим матчем вирішили такі дружні компанії поговорити про перспективи, амбіції та майбутні плани Луганської зорі. Гості нашої студії як колись і обіцяли. Сьогодні завітали до нас з візитом відповіддю пані та панове оглядач газети Футбольне обозріння» та як на мене один з найкращих футбольних аналітиків Віталій Ватулін та мій колега та найзавзятіший футбольний вболівальник Дмитро Кримов. Сьогодні у нас у студії говоримо про улюблену команду, говоримо про зарю. Добрий день. Добрий день. Здравствуйте. Як настроєння? Атлічна Прекрасно. заря піднімає настроєння. Заря піднімати настроє? настроєння, вона це делають по Сейчас. Ребят, сегодня идем на стадион. Буквально через час начнется матч, которого все очень долго ждали. Матч кубковый. Металлург Донецкий играет с Луганской озере. Слышим уже за окнами скандирование. Что хотим увидеть? Что можем увидеть? Прогнозы не делаем, но тем не менее, что хотелось бы увидеть от команды? Ну, вообще, даже не только от команды. Хотелось бы от матча накалы видеть кубковый, который мы видели в прошлой игре с Днепром на аналогичной стадии. Кубок вообще вещь непредсказуемая увидеть можно все что угодно даже я думаю самые отчаянные скептики будут идти и верить что мы пройти можем ну не на 50 а на более процентов то есть шансы есть прекрасные выходить нужно а мы играем дома это главный фактор причем мы играем с той командой которая на мой взгляд по силе и мы находимся с ней на на одинаковом практически там расстоянии. После седьмого места можно сказать, что команда одинаковая. Да? Единственная команда, которая на этом этапе это Шахтер. Попался Шахтер, мы бы играли от него. А здесь можно сказать, что мы должны выиграть. Мы оби... и нужно настраиваться на один матч и отбросить все результаты, которые были до этого. Не имеет значения никакая статистика. Как мы играли, когда мы играли. Вышли, сыграли один, один матч. Это как. Ну давайте представим себе, что э, каждый матч нужно рассматривать как вот финал Лиги Чемпионов. Да. Вышли, сыграли, получили результат. В предвкушении, ну вот не хочется забегать, но прошлый матч чемпионат, в чемпионате Украины был отличнейший на выезде. И мы видим другую зарю и совершенно новые игроки, поэтому классно. Будем сидеть вот в таком же, я хотел сказать, что мы вот на стадионе сидим вот в, да. в такой же компании, поэтому будем болеть за нашу команду. Болеем мы громко, кричим мы громко, да, собственно. Эмоции игру... мы не скрываем. Эмоции играем. мы не скрываем, да. Болельщики будут играть. Это важный фактор, то, что мы играем на своем стадионе. Это безусловно. Ну, давайте не будем все-таки кримить душой по количеству, по поддержке. Мы все-таки превосходим донецкий металлург. Ну, несмотря на все заслуги этой команды. То есть за нас это фактор очень важный. Поддержка. Давайте опять же вспомнит уже игру с Днепром. Какая была поддержка? Был будний день, был рабочий полдень практически поддержка была просто потрясающая. Ребята, но Металлург это такая себе черная лошадка. Мы не знаем, что ожидать от этой команды, потому что, правильно Дима сказал, да, все эти команды, которые находятся ниже, мы не знаем, что они могут показать. Что будет главным козырем команды Владимира Питенко? Вообще их главный козырь – это скорость. И индивидуальное мастерство личное, Именно индивидуальное мастерство их исполнителей. Вот, ну и непредсказуемость – это вообще главный такой сопровождающий фактор вообще игры металлурга. Поэтому давать прогнозы на любой турнир, в каком бы мы ни играли с этой командой, вообще сложно. Что тогда мы можем показать? А, ну, с другой стороны, у нас тоже появилась скорость. Uh, no. Например, Худик. Прекрасный Худик, который no. в атаке слева. Он мне понравился по прошлому матчу чемпионата Украины. И, ну, с другой стороны, я хотел еще добавить по поводу поддержки. Но если рассматривать этот матч как такой мини-донбасское мини дерби, то наш стадион будет гнать команду вперед. Это очень важно. И мы соскучились за хорошей, за хорошей игрой. И куб, кубковый матч... Ну... Команда Металлург Донецк вот какая она бы там не была в, в исполнителе, такие же, на мой взгляд, в принципе, как и в Заре. То есть по большому счету. да, Если мы будем рассматривать любую другую команду, то мы скажем «да». вот Если Тайс, там, Тайсон на метал, «Металлисте», если в «Шахтере» кто-то будет то играть. Звезды такие, звезды, яркие, такие да? Мы всегда будем говорить. Но здесь, наверное, будут точные противостояния. Плюс э, хорошо, что у нас в защите теперь уверенные игроки. Будут, будет, наверное, э, дуэль персоналей. Вот таких... Которая будет на поле Ну вот вы знаете, я не люблю, когда говорят о том Что э, возможно сыграет тот факт Что тяжелый график Да, у Зари была очень тяжелая игра С Черноморцем ребята выиграли Металлург играл с Карпатами, тоже выиграли Здесь мы будем говорить о том, что возможно команда устанут и не выдержат Столь напряженных вот, игр Хватит ну, эмоций А почему тяжелый? Это, скажем так, наша ментальность То есть для нас Для наших команд играть два матча в неделю это уже начинаются идти разговоры о перенасыщенности, об усталости, о какие-то, может быть, переносы. Посмотрите, в Европе все играют прекрасно. Кубки, Еврокубки. Причем программа настолько насыщенная. Давайте не будем забывать, куда мы стремимся. В Европу? В Европу. И сейчас главный футбольный болельщик Европы Дима Крымов да. нам точно скажет, что нечего бояться. Вообще нечего бояться, потому что Виталий правильно сказал. Есть, вот, например, команды, которые играют в премьер-лиге в Англии, они играют практически на четыре фронта. То есть два кубка... И давайте, давайте говорить о том, что давайте привыкать к этому. Давайте привыкать к этому, что тренер, команда должна рассчитывать силы. Вот, металлист доказал в этом году, что он может играть по всем фронтам. Да? Ну, в... ну немножечко сдал, тем не менее, в чемпионате с... страны. Ну, главный, главная цель была все-таки хорошо сыграть в Европе. Это нужно понимать. Это хорошие амбиции. Для «Зари» вполне, в... я думаю, что правильно распределить силы. И можно, можно играть, и если есть хорошая восстановительная система, если можно менять игрока, менять уже по ходу матча, уже думая, что он должен будет играть в следующем матче. Я думаю, это все получится. В самой Европе такого вопроса никогда не возникало. Mm -hmm. Много матчей, ну, например, возьмите даже среднюю команду Стоксити, которая играла в, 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 в Лиге Европы. Да? Она играла на несколько фронтов, и она не грант, и скамейка запасных небольшая. Но она играла и никогда не жаловалась. Это наоборот классный стимул для команды играть на несколько фронтов. Вот это как раз и есть правильное построение игрового и тренировочного процесса. Угу. То есть, не задумываясь о том, сколько ты меньше сыграешь ты матчей больше, всегда расч... расчет ресурса на сезон. Будем максималистами. Если выйдем в финал, выйдем в Европу, что дальше? Это очень хорошо. Это очень хорошо увидеть, например, Тоттенхэм у нас в городе или Атлетику на авангарде. Но с другой стороны, я бы так громко бы не говорил об этом. Потому что, играя в Европе, все-таки нужна другая команда на мой взгляд. Заря не готова. Да, мы можем сказать о статистике, потом читать на каком-то ресурсе, что заря вновь там засветилась, как в 73-м-74 году. Вот играла в Еврокубках. Но давайте просто будем ставить те цели которые нужны нам на данном этапе ну, говорить мы не, не давайте сложно. будем давайте тоже говорить о том что э, каким бы ни был э, кубок престижным турниром какие бы он за собой не нес затем э, дивиденды но все-таки у нас сейчас цель остаться в премьер лиге да Это И в любом цель. случае кубок будет рассматриваться через призму нашей основной борьбы слушайте ну заслуживаем же остаться с такой игрой в премьер лиге безусловно Конечно, заслуживаем. Последняя игра с Черноморцем, безумно важная игра, с учетом графика, который ждет Зарю, там дальше Динамо, Шахтер, Волынь, Ворскла остается. Какие впечатления от игры с Черноморцем? Потому что, мне кажется, давно мы не видели такого характера у луганской команды. Это было открытие, было удивление. Самоотдача, самое главное. То, что мы видим в весенней части чемпионата. Не безразличие, о чем вот, говорил, на каждой пресс-конференции да. говорить Верни Дуб. И его слова с делом не расходятся. Каждый игрок выходит, знает свое место на поле, знает, за что он играет. Вот. Ну и характер. Наверное, такой характерной команды Луганск давно не видел. Мы, откровенно говоря. мы на выезде. Вообще, этот матч, который можно обсуждать по моментам. Например, быстрый гол. Человек, который восстановился. Павел Худик сбивает гол. Плюс мне очень понравился Пастранский на выходе. Да. Мне, мне понравился он. Да, Вернедук говорит, что Казаченко у нас там в 5, матче, 5 мячей пропустил в двух матчах, и все-таки нужно отдохнуть. Но вот поставил на, на другого голкипера, и он уверенно сыграл. По поводу моментов, там пенальти было, на мой взгляд, ну, спорный вообще первый пенальти, а второй пенальти в, на ярмаше. Это была просто борьба в штрафной. То есть этот матч, вот честно говоря, мы, мы говорили в преддверии нашей, нашей беседы, что он был вообще этот тур был очень яркий и Заря классно сыграла и матч Шахтер-Динамо и вот мы видели матч Металист. днепра да. про Металлист Заря, Это... Заря неожиданно в топе оказалась в топе оказалась хотя может быть изначально я не думаю что болельщики шли с радостью на игру Черноморец Заря ну как прошлый раз было Ильичевец Заря да то Заря тоже самое никто не ожидал что будет такая борьба будет классный поединок на поле да, и заря, вот много было открытий, например, тоже. Вот, и заря другая совершенно. Вот меняются игроки, мы что-то видим новое. Вот мне, например, я заметил, Игнатьевич подавал угловые вот с левой ноги это очень очень классно. Да, галюзы не было. Играли без галюзы, большая потеря была. Либо же Вернендуб вот нашел выход, он поставил Родича, был играл Максим Белый, да, вот насколько. Ну, вот что сейчас нравится в команде, что э, отсутствие какого-либо игрока это не большая потеря, то есть ну, это потеря безусловно, но она не огромная. Она не, не такая так занимаемость. Это самая да. важная к, ключевая позиция в футболе. Потому что Виталий правильно сказал, получается, что вот у нас выпадает один игрок, и мы думаем, что же мы будем без как него в делать. Прошлых, в прошлом сезоне был Максим Белый, который один выпадал на пресс-конференции. Да. Позиция плеймейкера у нас сразу терялась. Начинались эксперименты. В принципе, эти эксперименты шли бесконечно. Михаил Цакич на всех позициях, на которых Фланги, только можно. Опять же. Центральные защитники. Никита Каменюка на позиции, которая, на мой взгляд, вообще была не его, а как он сейчас, как он, он сейчас играет на своем месте. А как, как мы, как его тасовали, где он только не был. То есть... Ну, вы знаете, сейчас вообще сама по себе позиция э, крайнего полузащитника. Вот э, в Европе, например, в Испании играют латерали. Э, Дани Алвес, например, э, которые вообще в атаку постоянно стремятся. Их чаще можно увидеть при скоростных проходах по флану чем, например, э в защите при обороне своих ворот. Но у нас тогда это еще одна встанность. такая европейская тенденция. Да, у нас защитники подключаются к атаке. У нас наконец-то высокие защитники, которые могут подключиться к атаке при розыгрыше штрафных, которые потом приводят к результативности забитым мячам. На мой взгляд, в современном футболе это очень важно. Мы же все-таки пози... мы же вместе с вами смотрим футбол Лигу чемпионов и чемпион, когда играют сильные команды, там Дани Алвиш, например. Он человек, ну, который всегда... Это яркий пример. пример. Во-первых, у него и удар, удар прекрасный. Во-первых, он всегда подключается. И вот он там на бровке э потом передает пас. А связка Дани Алвиш, например, и Месси. То есть, на мой взгляд, это вот... Мне нравится так, такой стиль игры. Атакующий, когда, э когда защитник подключается к атаке. Потому что когда, когда мы садимся, это совершенно другой футбол. Когда защитник вот он, он не такой легкий, когда ставка идет на то, чтобы он только защищался, это, это совершенно Ну Скажем так, еще некоторые сейчас при такой реме могут ставить вопрок то, что мы продолжаем играть в одного нападающего. Но действительно, Юрий Вернедуб сказал, что э, сама по себе атака, она ведь не идет только от одного, от человека. одного человека. То да. есть она не строится только на банальных забросах вперед. При, а там Потому что половина команды зацепились. остается на поле. Абсолютно. Работают ну, фланги, работает центр. Ну и нет вот. у нас двоих нападающих. Давайте смотреть открыто. Все-таки пока Идахор один главный форвард. Э, ну у Идахора вообще у него своеобразная такая роль. Он э, человек эпизода. И он человек, способный оттянуть на себя защитников. И всех защитников внимания, и да. открыть Поэтому зону. Поэтому у нас в весенней части лучший бомбардир получается игрок, который играет на позиции полузащитника. Да. Но при этом Идахор подключается к очень многим так и дает прекрасные пасы, как мы видели в последней игре с Черноморцем. Но на фланге он не так не так хорош, конечно, на когда фланге, он смещается, да, он когда смещался, он смещается на терялся. фланг он теряется. Но ну, он такой вот, крымесный игрок, он, он должен бороться, он должен, он, он, чем он чем он нам и нравится. Кстати, это очень на мой взгляд очень хорошее приобретение. Вот, вот то есть человек на который. Как которого ну, наши ожидания да мы тоже мы он, он играл во многих командах но все-таки нам вот мы, нам хотелось нападающего который будет бороться и забивать а это я думаю сы сыграло ну, главное что идохор знает э, ему переводчик не нужен на поле да. на футбольный язык ему не нужно переводить есть... но тем не менее тот же Тони Шунич не знает английского не знает русского языка но прекрасно играют заговорили с вами о селекции довольны приобретениями. Как по мне, э, селекция этого года одна из лучших за последние несколько лет в команде. Пришли игроки, которых, во-первых, мы их не знали, большинство из них мы не знали, они были для нас новыми и стали открытиями в команде. Да, э, можно просто по каждому говорить, ну, э, но просто все те игроки, которые пришли, они уже себя проявили. Это самое важное. То есть, э, вот мы говорили, э, вот Игнатьевич, да, вот стал, играет, э, вот вратарь. Это вот то, о чем мы говорили всегда. После Шуховцева мы всегда будем еще вспоминать Игоря и говорить, нам нужен, нам нужен хороший вратарь. На мой взгляд, вот по, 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 есть опыт, опытный игрок Постранский, да. Казаченко тоже опытный игрок. По классу они одинаковые. Ну, вот, мои симпатии я уже сказал, да, по, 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 по вратарю. И я хочу еще выделить ну, игрока, например, который играет в защите. Прекраснейшая игроков. Это прекраснейшая, прекраснейшая пара Шуни-Чернидуб. Но они друг другу помогают, это видно на поле. Шунич опытный, но он не, но не очень хорошо знает русский язык, но самое главное, что они ну, понимают друг друга свойства. Русский язык слова. футбольных жестов. Да, и если мы можем сказать по матчам, они друг друга страхуют. Это очень важно. Они друг друга даже дополняют да, э, по, по фактуре. Даже. Да. То есть два столпа таких в центре Без зоны, как их называл Юрий беззоны, Николаевич. Да. Вот. Ну а вообще можно что сказать, что большинство тех, кого брали в команду, они не шли потенциально под вторую команду, под молодежную. То есть это не было шагом на перспективу. Сегодня мы тебя берем, а завтра, может быть, мы посмотрим, как ты играешь. Как ты заиграешь, и может быть, ты потом заиграешь. Как посмотри. была Слевченко, с Илюком, с Аддо, вот те ребята, которые сейчас играют. Да, молодежь, это молодежь. Ну, скажем так, ориентировались все-таки на то место и то положение, в котором пребывала Заря в этом межсезоне. Поэтому сегодня можем порадоваться. На одно из самых ярких приобретений, кто, на ваш взгляд? Лично меня очень приятно удивил Галюза. Второе вот. дыхание, мне кажется, у него открылось да, после Таврии. В Таврии он, он был, в принципе, стабильный игрок, довольно таки неплохо себя зарекомендовал, но так легко, так безболезненно влиться в коллектив, все-таки это не так часто происходит. Слушайте, за я вот, мы мало вспоминаем, он делает очень много черновой работы на поле, как по мне. То есть он не яркий игрок, но он делает очень много важной работы. Ну, давайте будем еще говорить, что он играет на позиции опорника. Опорник, он, это действительно, это пахарь на которого не приковано столько внимания, как на нападающего, который может забить гол и, и стать героем матча, и на защитника, который может как Спасибо. стабильно отыграть, так и провалиться. Но в любом случае внимание будет приковано на нем, отрицательное или положительное. Вот. Но Рицай при его опыте, он, по-моему, не избавляет оборотов. И не нужный человек в команде. То выпуске. есть мы, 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 мы же смотрим, его видим, например. Я, вот если сказать, ну я, я уже сказал, шунич Вернедуб, на мой взгляд, да, это вот. вот. И я хочу сказать, что лаки доход. Вот правда, мне Хари вот, человека Мне нравится. Нападающий должен бороться. Это мое понимание. В, в, в нападении человек, который же должен бороться за каждый эпизод. Он борется. Вот для него, для, можно сказать, чистого форварда, это самое главное. И он правда забивает. И поэтому мы говорим «Лаки», и мы сегодня будем с нетерпением смотреть, как он будет бороться на нашем стадионе «Авангард». И я думаю, что Сегодня будет Надеюсь, будет повод порадоваться, будет да. порадоваться на него и, и скажу, что вот я рад, что Худик вернулся. Да, согласна. Я рад, что Худик вернулся. Я просто хочу такой эпизод сказать. Мы э, всегда посещаем матчи матчи Зари и даже когда мы играли э, Волчевск. в Волчевский, да, и когда мы мы это обсуждали с вами, я хочу напомнить вам и рассказать телезрителям. Павел Худик это человек, который, не находясь на поле, болел за команду. Он переживал до последней минуты, он стоял рядом с нами и был там на поле. И я очень рад, что теперь он играет, э, он, ну, он играет уже непосредственно на, на зеленом газоне. Поэтому это, это, ну, это, ну, это классно, потому что игрок, он, он пришел за баллонию, он хороший, хороший игрок. Такая травма выбыл. А сейчас он он и... оставался в коллективе. Он оставался в... он оставался в коллективе и так так сложилось, что он э, хорошо начал. Ну это говорит о том, что Вернедуб хороший психолог. Вы видели во время игры с Черноморцем большие пальцы большие показывали пальцы, друг другу, да, да потому что я перед... потом уже сказал Вернедуб, да, что я сказал Паша, ты сегодня забьешь, и Паша все-таки забил, да. Есть коллектив сейчас на поле, согласитесь, со но если раньше было, возможно, такое, что кто-то тянул игру на себя, игра строилась вокруг одного человека сейчас есть команда, которая может подстраховать, может помочь где-то. Это говорит о том, что тренер – хороший психолог. Мы говорили о психологических проблемах в заре. Прежде всего он психолог. Это вообще важно. То есть возьмем даже европейские клубы, где психология сегодня во многом играет большую роль. Вот. Что касается Вернедуба, Игроки начинают показывать то, что раньше они не показывали при имеющимся да. в себе, то есть они имеют потенциал. Но раскрыть его может не каждый. Вот именно сейчас это удается верно, дома. Это говорим о Ференчаке, о Ярмаше. Кто ожидал от Ференчака? Вот как лично я да, говорю в прошлом, в прошлом сезоне, да, в прошлой части сезона, что он будет игроком основы. Мы хотели, но он выходил и не показывал той игры, которая хотелось. То же самое с Ярмашем было. Вот ребята сейчас возвращаются на поле. Ну, еще немножко такой момент. Все-таки э, позиция Ференчака была э, за Максимом Белым, который сейчас, к сожалению, травмирован. Mm -hmm. Конечно, может быть, э, ну, так, так, так сложилось, что его травма помогла э, сейчас Ференчаку да, это такой футбол, заслужить да. э, место. Но он прилично смотрится по матчу с Черноморцем он отлично смотрел. Отлично, это он, это он, не, он неожиданно это, оказался Это было в просто галеодор. В этом и есть психология тренера, что нужно чувствовать, потому что вот человек, который, ну, тренер, который уверен в игроке, он выпускает и вот та карта, которая должна быть сейчас козырная, она, она, она бьет и получается результат. Вернидуб хороший психолог. Я думаю, что вот он, он, он опытный футболист, он играл в топ-клубах, и вот э, это все-таки еще и он... Э, так такое качество, что он видел многое и понимает подход к футболисту. То есть э, в Европе Гвардиола дружит и пьет пиво с со всей э, Барселоной. То есть здесь и друг, и наставник, и давайте не забывать и, и он и отец. Да. Тут вот все у него. Вот он он молодец. Я думаю, что давайте пожелаем ему удачи и э, избавимся от двух букв, которые мы видим на титрах. Но я думаю, их не убираем на фарт, мне так кажется, да. потому что да, при, будет... при всей своей суеверности, которая есть в футболе, сегодня, наверное, сохраняют и эти буквы, ну и скажем так, многое вообще. Да. То, что есть в футболе, лишь бы не сбить. Сейчас отправляемся на стадион. Что сегодня желаем Заре? Заре желаем э, той самоотдачи, которую мы видели, не оглядываться назад. То есть... Э, Вылета, вылетит команда, не вылетит Мы будем верить только в лучшее вот. И не забывать, что это кубок Матч может длиться 90 минут Матч может длиться 120 минут А может дойти и до серии пенальти То есть здесь э, Многое может быть решить Еще и такая вещь, как фарт Пусть э, фарт, ну, фарт э, Обычно сопутствует сильнейшим да. Поэтому будем верить Что сегодня он будет на нашей стороне я хочу пожелать болельщикам хорошего футбола сегодня. Давайте вместе с вами сегодня на стадионе поддержим нашу команду. Кубок важен. А это, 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 сегодняшний финал. Мы должны сегодня играть хорошо. Отправляемся на стадион и думаю, мы получим положительные эмоции от игры. Спасибо, ребят, что пришли. Была рада вас видеть. А на цьому все йдемо вболювати за улюблену команду. Як на мене, бажання та сил гравцям таки вистачить, щоб продовжити боротьбу у Кубки України. А на цьому все ми побачимося з вами рівно за тиждень. Чекаю ваших питань та побажань у соціальних мережах. Бережіть себе!